Отстанете от меня сегодня, нет? Ужас, ужас. Не съешьте только меня. Ох, там что-то звенит, блин. Конкретно. Рыбка моя, я твой зайчик. Леска моя, я твой мальчик. Самое главное не торопиться. В наших налимых делах торопиться нельзя. Ну закатит, да? Топчик. Вот оно. Рыбацкое счастье-то, а? Какой сильный. Привет, привет. Если нет дождя и ветра, значит я на рыбалке. Сегодня приехал на налимчика. Попробую еще половить налима. Становится все холоднее и холоднее. Дожди шли 3 дня просто вообще проливные, можно сказать. Так что вот, как только дождь закончился, я сразу рванул. Так, сегодня буду рыбачить на ершей. Взял с собой креветок немножко и тюльки. Не знаю, может закину резинку, крючка 4-5 сделаю. Резинку тут на берегу нашел. Не знаю, посмотрим. По ходу рыбалки будет видно. Так, насчет костра сегодня не знаю. Все сырое. Мне кажется, без костра сегодня. Это, конечно, печально. Мой конь привез меня снова на берег. Сегодня ветер не сильный. Ну и надеюсь, что к вечеру вообще он стихнет. Следов вообще нет. Только вот собаки были недавно. Кстати, собакам взял косточек. На берегу никого. Нет таких, видимо, сумасшедших, как я. Маньяков. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. Я пошел рыбачить. Маша, привет, дружище. Привет, дружище. А, это Миша, ты что ли? Господи, кто ты у вас всегда? Где Маша-то? А? Где Маша? Косточек тебе принес. Ты рад меня видеть? А? Ты рад меня видеть? Сюда. Да ты кабан, тихонько, блин. Чемпион мира по поеданию костей. Бедные собаки, вечно голодные. Чего они тут только не едят. И кости. Ох ты, дождь пошел. Ох, чувствую, сегодня, да, будет экстрим рыбалка. Ну ладно, как-нибудь продержимся. Так, зарядим сначала. Купил креветок сегодня. Не знаю, как их только делать. Вот так вот. Дементоры! Дементоры! Тихо, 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 тихо. Миша, ты-то что? Ты меня уже видел ведь? На резинку, что ли, рыбачил? Резинка. Когда дожди вроде были все. Живые нет черви-то.
Живые. И пусть стоят. Колокольчик повешу. Как первый раз прозвенит, значит можно ершей ловить. На ерша пошел. Так, ну-ка не трогать. Видел? Да что это такое-то, а? Вы отстанете от меня сегодня? Нет? Ужас, ужас. Не съешьте только меня. Брысь сюда. Пошли сюда. Кони, блин. Во. Вот там и сидите. Вот. Засранцы. Ну и ветрище. Вот так вот. С этой собаки не стырят. Так, ну вот резинка есть. Нашел на берегу. Ладно. Конец связи буду распутывать. Ну то все готово. Резинку тоже здесь на берегу нашел. И леска тут какая-то как раз мне на поводки пойдет. В гараже нашел вот такую штуку. Сейчас это все обрежу. А леску возьму. Что-то резинка-то не очень. Ладно, попробуем. Что-то ветерочек все сильнее, сильнее. Вуаля. Даже не хватит. Так, 3. Сколько сделать-то? Ну, 4 сделаю. Ох, ветер что-то такой поднялся. Невозможно. Собрал резинку. Ну, то есть я говорил, нашел кусок резинки. Нашел, ну, леска у меня была в гараже, нашел поводковые лески. Все сделал, связал резинку. Поставил 4 крючка. Эх, давненько я не кидал. Не знаю сколько, 500 лет назад, наверное, кидал я резинки. Вспомню молодость. Холодно-то как, а. Так вот. Ну что, будем забрасывать. Не получилось. Первая попытка неудачная. Буду вытаскивать. Оказывается, это не так просто, как я раньше кидал. Жесть какая-то. Пойдет. Метров на 20, наверное, закинул. На 25. Ладно, пойдет. Че? Это же налим. У берега попробую половить. Так, наверное, насажу я туда креветок и тюльку. Посмотрим, что будет. А на донке буду на ерша. Ну, закатить, да? Топчик.
Закатчик нечешный. Необычный такой. Холодный, холодный. Классный закат. Темновато, холодновато. Ветер так и не успокаивается. Засранцы обманули с прогнозом. Этот не товарный. Конечно, поймал более-менее ёршика. Вот так вот закину сейчас. Ты ёршечка поймал, хорошенького. А какой красавчик. Вот он, туз козырный. Давай за налимом лети. Что-то такое тащу. Что это я подцепил такое? Резинку чью-то вытащил. Ого! Налима вытащил вообще. Офигеть! Вот это да! Налимчика вытащил. Вот это удача! О, дружок! Как же тебе не повезло. Думал сначала резинка, ее тащу главное. А оказалось, что донка чья-то. Кто-то оборвал, а я ее подцепил случайно совсем. А там налим. Вот это удача. Теперь надо мне самому поймать, а то как-то не так. Налимчик маленький сидел. Классно. Сидеть. Дементоры. Идите от меня. Разжигаем из сырых дров. Все сырое. Пора обустраивать наш штаб. Так, куда мы его присобачим? Вот так вот. Костерчик горит. Надо дров только где-то больших. То эти сейчас быстренько сгорят. Что я потом-то буду делать? Печеночки запечем. Пока костерчик есть. Так. Дождик пошел. Не хватало еще дождя. Нет, не показалось. Вот он, вот он.
Начал. Да. Самое главное не торопиться. В наших налимых делах торопиться нельзя. Ну что, рискнем. Там. Ну что, давай рискнем. Есть на крючке. Опять выплюнул. Да что ты будешь делать, а? Рано опять рано. Опять одно и то же, а? Что ж такое-то, не имется мне. Опять у берега. Ой, блин. Будь оно неладно. Перчатки все вымокли. Фига себе, поклевка. Ух ты. Да, это налим. Когда дергать? Я уж боюсь дергать, блин. Ладно, чё? Да, нет. Есть. Рыбка моя. Я твой зайчик. Леска моя. Я твой мальчик. Налимчик ты мой. Я твой папка. Удок ничего. Съедобный налимчик-то. Топчик. Ха-ха. Топчик. Не крупный, конечно. Да сейчас такое время. И не клюют такие крупные. Красавчик. Вот змей какой. Да? Змееныш. Открой ротик. О, охренеть. Как я тебя вытаскивать буду? А, дружище? Да, ты себе подписал смертный приговор. Угу. Поймал змея. Вот оно. Рыбацкое счастье-то, а? Какой сильный. А вот это змей. Небольшой, конечно. Ох, там что-то звенит, блин. Конкретно на берегу. Пошел смотреть. На резинку дергало. Очень сильно. Вон она. Я даже не знаю, как тут действовать. Ну ладно, что, попробуем. Да, есть. Есть. Ого. Топчик вообще. Класс. Какой красивый.
Смотрите, какая спина у него тут. На вершинный хвостик. Классно. Вот что, ну на резинку я вообще не рассчитывал, если честно, не ожидал. Ну, прямо вот в 5 метрах у берега. Класс. Такой добренький топчик вообще. Вообще хороший. Классно. Не верю своим глазам. Вот оно, рыбацкое счастье-то где. Я так рад. Упс. Рыбалка просто идеальная. Картошечка печется. Доночки закинуты. Налим ловится. Эмоции. Ух. Прям не могу нарадоваться. Я просто, если честно, я просто не ожидал. Закинул резинку и думаю, пускай стоит. Мне уж кажется, что там еще что-то клюет. Показалось. Там мне кто-то писал, типа, ой, это хохма, а не налимы. В прошлую рыбалку. Извините, других налимов у нас для вас нет. Ну сегодня-то он в 2 раза больше, даже больше еще. Ну вот этот последний, ну, не знаю, граммов, наверное, на 800, где-то на 700. Ну, ориентировочно. Да для меня это просто счастье. Пусть не такие крупные. Конечно, я в ютубе видел там по 3 килограмма, по 5 килограммов. Ну, у нас таких тут не водится, мне кажется. Таких-то поймать, блин, за счастье. Так вот. Прям аж душа поет. Бегать хочется. И не холодно сразу. Бюджетный вариант, так скажем. А, красота-то какая. Идеально, сегодня идеально все. Ну что, приятного аппетита. Ты что тут сидишь? Маша? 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 Красивая собака, ты красивая. На, так и быть тебе. Поделюсь с тобой. Все. У меня и так кусочек колбасы только был один. Да, дождик зарядил конкретный. Только похвалил погоду. И на тебе сразу опровержение. Ну что, ребята, время 10 вечера. Значит, пора домой. Я надеюсь, вам понравилась моя коротенькая рыбалка. Поклевки были, сходы были. Рыба есть. Все крупнее и крупнее с каждым разом. Все, картошечки сегодня поел, хлебушка пожарил, колбаски пожарил, собак накормил. Вот, и дождь, и ветер, все было. Фонарик сел, надо ехать домой. Вот лампа
на последних порах. Ладно, все. Если понравилась моя рыбалочка, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь. Все, пока. Увидимся на следующей рыбалке. Дементоры спят. Один, вон там второй.